У нас есть какой-то опыт, можно это уже сказать, и можно говорить о том, насколько удалась та реформа, которую мы задумали. И мы задумали эту реформу люди, которые не были в парламенте, не были в правительстве. Это было инициировано с, с нашей стороны. Авторами этих законопроектов являлись люди имеющие реальную власть, так как мы понимали, что если не реформировать медиа, а, и в первую очередь начинали мы с слова собственности, то у нас ничего не получится. То есть это медиа ⁇ это главный инструмент для того, чтобы реформироваться, модернизироваться и как-то менять ту жизнь, которую мы имеем. А, значит, я начну... моменты были главные для нас. Это правовой момент политический и экономический. Правовой момент у нас, конечно, было были законы. Вроде бы все говорили, что эти законы хорошие, но эти законы не обеспечивали нам прозрачность медиа. И реально мы должны были это менять. Но мы также понимали, что если не имплементировать то, что мы в виду наше государство, Грузия, то, а, а, то эти законы могут оставаться на листе. Поэтому а, мы пошли трудным путем, а, то есть а, путем больших дискуссий. А, потому что у нас была практика, например, а бывшая власть приняла очень хороший закон о получении информации, так называемый такой закон, но ну, это было частью администрации но права, кроме там еще приняли закон, но они приняли очень быстро, никто об этом не знал, и имплементация этого закона была сложна, потому что а, многие не понимали, и мы пошли через вот эти сложные дискуссии, и это оправдало, я думаю. А, началось а, политически, я хочу перейти на политический момент, а, это, мы, а, это у нас началось после войны, 2008 года, так как мы понимали, что тут был еще вопрос безопасности, потому что когда у вас есть обширные компании медиа, то не, непонятно, кто реально владелец, и были а, такие глупые разговоры, что мы, мы же все знаем. Вот, это Грузия, маленькая страна, Белиси, маленький город, все друг друга знаем, и мы знаем, кто является владельцем. Но это все похожим на несерьезные а, дискуссии, потому что реально в офшорах никто ничего не знает. И мы тогда, когда а, узнавали, куда, как это, как бы после того, как приняли закон, мы поняли, что вот такая позиция была правильной, потому что там у нас ожидали очень большие сюрпризы. И потому а, а, первый а главный момент, а, один из важных моментов, был вопрос безопасности страны. Второй момент был э, э, то, что э, мы должны были знать, э, откуда эти деньги, так как в офшорных компаниях ясно, что часто, очень часто, не всегда, конечно, но очень часто отмывают грязные деньги. И э, э, если у нас был такой лозунг, что если мы хотим, чтобы все было прозрачно, и медиа она говорила, что давайте ребята откроем что у нас происходит, что административные органы должны быть прозрачными, что да, то есть министры должны заполнять декларации и так далее, мы должны знать, что был такой вопрос, а вы кто? И мы тогда сказали, что мы тоже должны открытыми этот лозунг проходил по, по всей компании адвокатирования вот этих законов и не сказать что если мы хотим иметь прозрачную страну мы сами в первую очередь медиа должна быть прозрачной кроме того конечно были риски в смысле концентрации потому что если в черной компании оставить то теоретически возможно что со всеми компаниями могут стоять одни и те же лица, одна и та же группа, одна и та же партия или какая-то сила, которая имеет э, взгляд. И если мы хотим строить плюралистическое государство, где есть разные мнения, и они эти разные мнения, э, разные мнения были, должны представляться в, в медиа, то вот эти офсюрные компании, они очень мешают в этом. Я хочу перейти на следующий файл. Мы думали, что независимость самой медии на двух элементах это прозрачность собственности и прозрачность финансов. И про прозрачность финансов немножко тоже буду потом говорить, потому что очень много было сказано о прозрачности собственности. И это, а Без прозрачности финансов очень сложно будет добиваться той цели, о которой мы целый день говорим. Я хочу привести... Ну, Тут э, две телекомпании частные, одна один общественный канал, я уставил, два телекомпания и меди и первый общественный канал, вот эти два первые э, имели э, в денежном смысле, в рейтинговом смысле и так далее, где-то больше 75% от всего. То есть большинство смотрело вот наших граждан, 70, больше 75% вот эти два канала. И когда они декларировали что-то, то деньги тоже были где-то вот примерно в этом, в этом ряду. Я хочу привести пример Уставы 2. Это даже сейчас, сегодня это самое рейтинговый компании но ну, вот что было тогда а, собственники там были двое один был а, индустриальная группа грузии которая а, была а, зарегистрирована в грузии другая была а, обширная компания на вирджинских островах доля а, доля 70 процентов если вот посмотреть 30 процентов там тоже прослеживался такой линия обшоров через вот эту компанию там тоже был обшоры, директором был член семьи высокопоставленного служащего политического деятеля просто не хочу вдаваться. сейчас углубляться в это той той власти и структура была очень интересная. Собственности было, были, это было акционерное общество, вот этих 70%. И акционерное общество было разделено на 500 акций. И акции были не именные, а на, на представителя. То есть это очень такая простая схема. Мы узнавали неформально. И так далее. Потом мы пошли по пути, нам было интересно, что это такое. Мы узнавали, что эти акции менялись. То есть у кого-то был сейф, а у него были эти акции. Потом мы за эти акции доставали у кого-то другого было в сейф и так далее. То есть это очень такая интересная была схема. Конечно, мы не знали, кто такие эти владельцы были, и мы также не знали, откуда эти деньги. А деньги были большие, это для Грузии, это большие деньги, когда тратят э, по десятки миллионов долларов, а для нас это довольно серьезная сумма. А, значит, мы, э, по обшорам очень коротко скажу, в 2011 году мы приняли закон, и, который запрещал владение прямо или косвенно какой-либо долей телевизионной компании. Я просто я прочитал трафт вашего законопроекта и хочу сказать, что очень важно, в том числе, наверное, писать туда и косвенное владение, потому что если мы скажем, что вот просто мы запрещаем у нас у по компании, то возможно через третьих, четвертых лиц они могут появляться, потому у нас такое правило, что мы доходим до конкретного частного лица вот до конца идем, и вот наша комиссия проверяет до конца идем, потому что можно это вот, как бы технически сделать.